С вами компания Проект Сервис. Меня зовут Алексей Зюмсков. И как все уже догадались по моей оранжевой майке, сегодня мы поговорим о свечных дверях и о некоторых секретах их установки. Как правило, как вы знаете, достаточно актуально сейчас стало убирать сдвижные двери за фальш-стену. Для чего это необходимо? Для того, чтобы я, когда вхожу в комнату, мог просто сдвинуть дверь туда и использовать, использовать всю полезную площадь комнаты, не а, занимая какое-то пространство под дверь, ни под открывную, ни под сдвижную. Соответственно, у всех мастеров, которые делают монтаж дверей за фальш-стену, возникает конкретный вопрос. А как укрепить ту часть стены, где находится полотно двери? Объясню, о чем идет речь. Если мы посмотрим вот на эту часть стены и вот на эту, они а для нас внешне совершенно одинаковые. Но на вот этой части, на этой половине, установлены растворные стойки. Их может быть столько, сколько угодно. Стена будет очень прочная. В этой части эти распорки мы поставить не можем. Почему? Потому что а, здесь будет ездить полотно двери. Если здесь будут стойки, то двери не будет ездить. Суть вопроса в чем? Как укрепить? метр, метр двадцать, высота два двадцать. А, значит, напомню, прочность должна быть достаточно серьезной. Вот. А, как правило, мы поступаем следующим образом. Во-первых, мы ставим угловые усилители. Вот здесь вот мы его не поставили. Я специально оставил, э, чтобы вам показать, как мы его сейчас установим. Обратите внимание, мы поставили специально один уже усилитель. Вот на эту штуку, на горизонтальную распорку, он абсолютно ничего не дает. То есть такие вот усилители абсолютно бесполезный баланс. Вот смотрите, я нажимаю на профиль, он также здесь спокойно шатается. Почему? Потому что вот это место не жесткое. То есть жесткость конструкции дают только распорки, установленные на вертикальные элементы. Итак, мы сейчас с вами закрепим эти из Для этого я беру стремянку. Обратите внимание на средства защиты. Для работы с картонными профилями усиленные перчатки, очки и безболка. Объясню, чего безболка. Когда мы забиваем вот этой штукой гвоздь в стену, они не всегда входят. То есть, вот, обратите внимание, вот здесь, когда гвоздь э, врезается в стену с огромной скоростью, он, э, если он не забился, он старается выйти обратно. И камни вылетают оттуда с такой скоростью, что входит э, под кожу на миллиметр-два. То есть спасти может только либо густая шевелюра, да? либо кирка. Итак, я готов. Мы берем элемент. Обратите внимание, высота расположения вот этого элемента должна быть два э, метра 14 сантиметров от пола, потому что все остальное место будет занимать дверь, направляющая и установочный груз. Итак, мы крепим уголок. Обратите внимание, вот я сейчас нажимаю, стоит шатается. Так, мы устанавливаем уголок. Затем с помощью самолета мы закрепляем уголок. На вертикальной стойке. Можно делать это на один можно на два, мы стараемся обычно ставить на два, потому что два точнее, чем один. Вот. Теперь посмотрите, насколько стойка стала прочнее. То место, которое у нас являлось самым слабым звеном, для нас больше нет проблем. Но у нас возникает вторая трудность. Она касается жесткости самого профиля. Сам профиль достаточно мягкий, но у него есть естественная упругость. Да, мы используем профиль каналов. Да, они очень прочные, но у них все равно есть естественная упругость, которую каким-то образом мы должны реализовать. Что мы делаем правильно? Мы складываем два профиля. То есть вот, посмотрите на это место. Здесь один профиль, а в вот, него вот, надет второй. Вот здесь вот такой усилитель мы еще не поставили. Он стоит только здесь и здесь. И сейчас я прямо при вас устанавливаю его. Мы берем такой же профиль Оригинальный профиль, профиль То есть не профили, которые продаются на зарядном рынке, а обычная фольга. Она не будет держать вообще только канал. Вот я его установил, и теперь мне необходимо закрепить его винтами. Для этого я беру так же саморезы. А, многие считают, что крепить профиль следует калёными саморезами. На самом деле это миф. А, гипсокартон крепится такими же саморезами, и все всегда довольны. Все всегда используют их, и почему-то вопроса не возникает, как только какой-то гипсокартончик видит, как я вместо вот таких вот каленых саморезов запрещаю. Устанавливаем вот такой саморез, сразу возникает волна протеста. А, на самом деле, колёвые саморезы в оцинкованном профиле держатся и а, смужат абсолютно так же долго, как оцинкованные саморезы. То есть разницы нет никакой, скажу больше. Производители промышленного и профессионального инструмента Brotton, Festool, а, люди, которые делают серьезные шуруповерты для монтажа гипсокартона стоимостью более тысячи долларов, а они проектируют только вот такие гильзовые саморезы. То есть саморезы набираются в кассету, и они всегда именно черные, именно всегда каленые. А, поэтому если вы ориентируетесь на профессиональную работу, вы должны четко понимать, что разницы в данном случае абсолютно никакой нет. Профили между собой допускаются скреплять как калеными, так и цинковыми саморезами. Дальше мы скрепляем между собой. Шаг, как правило, составляет 40, 50, 30, о, от 30 до 50. Чтобы вас не смущало, а то, как я легко протыкаю саморезы, это не потому, что профиль тонкий. Обратите внимание, это оригинальный кнауф. и проверяем наш профиль на прочность. Он стал значительно прочнее. В сумме вот эти три профиля с разбегом 40 сантиметров, усиленные двумя, тремя дополнительными профилями, и в сочетании с распорками и прочно закрепленной нижней направляющим дадут достаточно адекватную, скажем так, сопротивляемость. То есть, когда здесь будет лист картона, он даст также еще и распределенную нагрузку, то есть он э, исключить точечную нагрузку на одно место, он э, даст равномерность, распределения нагрузки. То есть, если даже подвыпившие гости случайно вот так вот завалятся на вот эту систему, с ней ничего не случится. А, цене вопрос. Многие скажут, да вы что, усиленный профиль, который и так стоит, в профиль стоит в два раза дороже обычной фольги, плюс еще э, через каждые 40 это еще и два раза. Это же разорится. На самом деле в данном случае перерасход составляет ровно 5 профилей. 5 профилей объясню какие. Раз усилитель 2, усилитель 3 усилитель, ну, то есть там, где они идут в два вместо одного, плюс еще они через 40, а не через 60. То есть их уголовных здесь на 2 меньше. Всего 5. 5 профилей это по 150 рублей, это 750 рублей. То есть на эту фальш мы истратили на 750 рублей больше. Ну, это, на, это цены актуальные на 20 октября 2011 года. Примерно мы истратили больше на 20-25 долларов. соответственно, если мы этого не сделаем и зашьем все гипсокартоном, и случайно кто-то ее повредить. а сделать это будет даже легко, даже ребенку трехлетнему с разбега, ударившись в стер, если она будет неусиленная, то ее а, сделать заново обойдется не менее тысяч рублей, ну то есть в 10 раз больше. Поэтому втрата абсолютно оправданная. скажу больше, мы так делаем весь ремонт, вот именно вот эти целесообразные вещи, которые действительно стоят того, чтобы за них переплачивать. Их мы используем всегда, пусть это занимает больше времени. Пусть это требует больше сил, но это всегда гарантированно окупается. То есть если вы работаете на перспективу, если вы мастер, который не планирует уходить с рынка строительства ремонта, и хотите, чтобы через 10 лет вам люди звонили и говорили, мы хотим еще один ремонт, вместо того, чтобы они говорили, переделайте нам ваши шедевры. Вот тогда вот эти вот все методы нужно брать на вооружение. Еще раз напоминаю, все эти методы вы можете найти на нашем сайте 32.8.ru. На сегодня все. До новых встреч.